На протяжении уже многих лет День работников нефтяной и газовой промышленности, известный также как День нефтяника и газовика, празднуют первое воскресенье сентября. По традиции в этот день поздравляют геологов, буровиков, инженеров, технологов, строителей скважин, транспортников и других специалистов, чья деятельность связана с разведкой, добычей, переработкой и транспортировкой нефти и газа. В Ленском районе в преддверии празднования прошли официальные мероприятия. Были награждены лучшие работники отрасли, организованы концерты, выставки, конкурсы профессионального мастерства и другие тематические мероприятия. Демонстрационный показ специализированной техники предприятий нефтяной и газовой промышленности стал самой зрелищной частью праздника. Он прошел на площади Ленина в минувшие выходные. Вниманию ленчан были представлены новые модели отечественных транспортных средств, работающих на предприятиях «Газпромтрансгаз Томск» и «Транснефть Восток». Автомобильный кран и пассажирские автобусы для перевозки персонала к удаленным кустовым площадкам, грейдеры. Особое внимание посетителей привлек вездеход. Эксплуатируется в труднодоступных местах, где не пройдет КАМАЗ, никакая колесная машина. То есть по газопроводу «Сила Сибири» есть места, где не везде проедет КАМАЗ, и там я выполняю работу. Рассказываю детям, кто интересуется, подходят. Всем интересно, конечно. Дети с интересом рассматривали технику. Представители предприятия с удовольствием рассказывали им о работе специализированного автомобиля. Разрешали посидеть за рулем и даже нажать на педаль и сигнал. Давай, тяни на себя рычаги. Педаль нажимай. Левую. За рулем очень много гаджетов. Руль необычный. Очень приятно наблюдать именно выставку техники специализированной. Интересные экспонаты, можно сказать, это по-музейному. Сегодня мы присутствуем здесь, я присутствую со своими внуками. Они уже успели побывать за рулем, за штурвалом вездехода, поэтому настроение очень оптимистичное. У Дениса Юранова отец много лет трудится на предприятии «Газпромтрансгаз Томск». Мальчику знакома вся специализированная техника. Выставку он посещает второй раз. У меня папа в «Газпроме» работает, и я уже 100 раз такие машины видел. Еще 1 июня, свой день рождения, я тоже видел на той следующей площади. Вот в этом КАМАЗе, который синей кабиной, в нем столики сделали. С 1 июня, вот то, что пришло, вот там столики сделали. Также жители города могли ознакомиться с рабочим инвентарем газовиков и нефтяников, которые представили специалисты историко-краеведческого музея. Меня там все заинтересовало, особенно когда увидел нефть, каплю нефти. Я нефть ни разу не видел почти так, так вот. Ленчане с удовольствием отвечали на вопросы викторины, проходили квесты. Квест по нефтегазодобыче. У нас есть, детки отгадывают, с чего все начинается, то есть кто добывает карточки профессии. Потом мы добываем непосредственно нефть, взрываем черные шары. И добыча газа – это такой эксперимент. То есть там надо лопнуть шарик, и он надуется. То есть присутствует и магия, и детям очень нравится. Желающих очень много. Мы ждали, мы надеялись, мы готовились. Всегда приятно, когда читатели и детки подходят, участвуют в наших мероприятиях. Задача стояла, как всегда, быстро надо. Мы быстро среагировали, все сделали. Сами узнали много нового, интересного, как всегда, по профессии. Это нам очень нравится. Сегодня в честь Дня работников нефтяной и газовой промышленности Комитет по молодежной и семейной политике организовали семейный квест. Квест направлен на то, чтобы взрослые и дети провели вместе весело время. У нас 6 станций, 3 из них станции такие веселые, активные, нужно побегать, немножко позаниматься физкультурой. И 3 станции на подумать и потихоньку сделать там правильные действия, правильный выбор. Народу много, несмотря на погоду, очень рады мы, что народ ходит, веселятся, играют. Всех с праздником! В этот день работников нефтяной и газовой промышленности поздравили и вручили заслуженные награды работникам предприятий, власти города и района. Благодаря вашей работе сегодня у нас берет начало с территории нашего района газопровод «Сила Сибири», нефтепровод «Восточная Сибирь», Тихий океан. Вы, конечно, колоссальную работу проделываете. Приход любой большой компании на территорию связан, в первую очередь, конечно, это с рабочими местами, с новыми, с пополнением налоговой базы местных бюджетов. Это, конечно, очень важно. Но еще и важна совместная работа для реализации социальных проектов.
И благодаря нашей совместной работе с нами у нас появляются детские игровые площадки во дворах города. Наши выпускники имеют возможность обучаться за счет одного из предприятий в вузах России, полностью оплачивая и потом трудоустраивая на работу. Это и реализация других проектов. Теплых слов в адрес тружеников нефтяной и газовой промышленности звучало очень много. Уважаемые работники предприятий нефтяной и газовой промышленности, я желаю вам крепкого здоровья, вам, вашим семьям, стабильности, благополучия, хороших дружных коллективов, понимающих руководителей и, самое главное, семейного счастья. Помните, что семья – это все, семья – это ваш тыл, это ваша опора. Будете счастливы в семье, будет все хорошо на работе. Завершилось торжество праздничным концертом. Компания нефтегазовой отрасли вносит весомый вклад в развитие Ленского района, занимается спонсорской деятельностью, сохранением культурных ценностей. Так, в преддверии профессионального праздника предприятие «Транснефть Восток» к 80-летию Великой Победы реставрировало памятник легендарной трассе Аляска-Сибирь, расположенной на территории второй городской школы. Также расширила и благоустроила прилегающую к нему площадку. Торжественное открытие обновленного мемориала состоялось на прошлой неделе. 20 лет нашей школьной экспедиции в Иркутскую область, откуда были доставлены части американского самолета «Дуглас», некоторые из которых наши первые кадеты заложили под наш постамент. Когда мы стали собирать материал по истории трассы Аляска и Сибирь для исследовательских проектов, тогда и поняли, какую важную работу наши летчики совершали, перегоняя чужую, практически совершенно незнакомую технику. Ведь это огромное расстояние, это погодные климатические условия. Ведь это вообще отсутствие различных качественно подготовленных площадок взлетных, да. Но наши земляки совершили невероятный трудовой подвиг, в кратчайшие сроки построили аэропорты и наладили обслуживание самолетов. И эти боевые машины летели дальше, на фронт, громить врага. С 2010 года наш памятник стал местом поклонения мужеству и отваге тем, кто участвовал в организации и осуществлении перегона боевых транспортных самолетов в районах боевых действий. На митинге присутствовали педагоги школы, участники экспедиции и представители предприятия «Транснефть Восток». Сохранение исторической памяти – важная составляющая деятельности компании. Мы рады были участвовать в восстановлении памятника, потому что энтузиастами школы номер 2 был организован этот памятник, и мы поучаствовали в его восстановлении и приведении в нормативное состояние. Мы планируем вообще пройтись по пути алсибовцев, летчиков-алсибовцев, как раз посетить место падения самолета. И в рамках этого как раз общались с теми людьми, кто об этом владел. И как раз зауч школы нам рассказывала много об этих событиях, потому что она ранее проходила по этому пути. И обратила внимание на то, что здесь находится памятник. И в рамках этого попросила помощи и показала данную проблему. И мы решили поучаствовать как раз в данной проблеме, выделили финансирование для того, чтобы выполнить реконструкцию данного памятника. Памятник был установлен на территории учебного заведения 15 лет назад, после экспедиции школьников в 2005 году к месту падения одного из самолетов в Иркутской области. В экспедиции участвовали учащиеся школы, среди которых и нынешний директор Александра Сидорова. Поход был самый интересный, наверное, в моей жизни. И вот эти бури эмоций, когда мы нашли место падения самолета, эти эмоции не передать словами. Когда мы представляли в картинках, как вообще происходило, какие трагические события вообще могли происходить в этой местности. Вообще очень важно сегодня сохранять память. Историю памятника знают все ученики школы. Педагоги делятся с ребятами и результатами экспедиции. Фрагменты деталей самолета и фото с места крушения находятся в школьном музее, а мемориал стал гордостью учебного заведения. Все собрались у нашего памятника. Не во всех городах есть памятники, а в нашем есть. И самое главное, что его отстроили наши ребята вместе, дружно. И все люди, которые будут проходить мимо него, будут смотреть и гордиться нашей великолепной страной.
Во время митинга к памятнику возложили цветы. Также почтили память погибших на легендарной трассе Аляска-Сибирь, по которой в годы Великой Отечественной войны осуществлялась перегонка военных самолетов из США на советско-германский фронт в помощь СССР. Минутой молчания. Директор компании «Транснефть Восток» добавил, что сохранением исторической памяти на территории Ленинского района предприятие продолжит заниматься и дальше. 1 сентября в этой же школе были открыты обновленные учебные классы. Это событие состоялось тоже благодаря предприятию «Транснефть Восток». Не секрет, что в настоящее время страна нуждается в квалифицированных инженерных кадрах. Обустройство данных классов специализированной наукой поможет ребятам освоить точные науки для того, чтобы освоить профессию инженера. Потому и педагоги, и родители советуют детям как раз выбирать инженерное направление. Наше предприятие способствует таким талантливым детям освоить точные науки. И для этого данные классы обустроены математики, информатики как раз в помощь ребятам уже с нужными плакатами, нужным оборудованием. Ярослав Кузьмин, как и его одноклассники, очень рад, что теперь все они смогут обучаться в новых классах. Здесь светло и комфортно. Появились новые парты, стулья, шкафы, доска, а также свежее оформление. Математика – это царица наук. Мне очень нравится то, что у нас появился такой новый чудесный класс. Появилось новое оборудование, новая доска, таблица квадратов, новые парты. Чистые, не то, что были раньше, которые были все изрисованные. Работы выполнялись в рамках корпоративной благотворительной программы ПАО «Транснефть». Взаимодействие предприятий и администрации Ленинского района налажено давно, и ремонты классов в школах проводятся регулярно. Образование – это основная наша программа, на которую мы даем все свои силы, да, чтобы наше будущее поколение было образованным. За это очень большая благодарность еще раз нашим партнерам. Карл Гаусс в свое время сказал, что математика – это не просто царица наук, а это язык науки. То есть многие на нем разговаривают, и он помогает нам понять то, что происходит вокруг нас. И этот кабинет, конечно же, поможет ребятишкам с помощью таблиц, ученых, знать лучше математику, обучаться, ну и доброй, хорошей обстановки. Капитальный ремонт проведен и в кабинете информатики. Приобретена новая школьная мебель и необходимое учебное оборудование. Также информационные стенды. Мне понравились таблицы с чертежами и определенными основными правилами по алгебре и геометрии. И когда забыл тему, ты можешь посмотреть и сразу вспомнить. Также мне понравились кресла, спинка изогнутой формы, необычные. Ноутбуки компактные, светло, уютно. После ввода в эксплуатацию предметных кабинетов педагоги и родители надеются, что ребята еще с большим удовольствием будут заниматься. В том числе станут выше и результаты сдачи ЕГЭ по математике и информатике. Проекты, которые компания «Транснефть Восток» осуществляет на территории Ленинского района, все без исключения важные. Надеемся, что в будущем взаимодействие станет еще более тесным.